Второй день работы у нас. Вот. Выложили мы подколосник. Определились с размерами камина. На ребро выложили. Все как бы. Вот это у нас второй день работы. Сбоку вот так сделали, поворотики. То есть долго думали мы, как там будем. Решили сделать поворотом. Вот. Как-то так. Дальше. Завтра, думаю, выйдем на топочку. На арку.